Вот мы два года выходим в интернеты. Два Нет, года? А, а с какой целью вы выходите? Ничего себе, я думал, это вам так сейчас показалось, привиделось, а вы реально два года выходите. А, а зачем? Посмеяться. Вот с таких вот псевдоинтеллектуалов, как вы, например. Украина переводится как «окраина». Украина. Переводится Украя". с какого языка? Нашего. Э, с языка в... России, да? С Международного русского, да. Без а, проблем. Так что, получается, окраина д***чит Вторую армию мира? Несуществующее государство уничтожило третья авиация Класс. Прикол. Ты себя сейчас опозорил, чувак. Твоя задача Украине надувать паруса, потому что крайне плохо выглядит, что большая Россия от окраины отгребает по рогам. Не летает больше самолет. А ты знал, что прикол в том, что э, стратегически эти бомбардировщики нельзя было закрывать э, сетками и на, э, заводить их в ангары. А вы как крысы воспользуйтесь этой хуйней, потому что для вас правил никаких нет. Росія воює по правилам війни, що ну, не нельзя... можна вибрати мірне населення, а у вас просто криси, кори користуються. Э, э... Друзі, подивіться, як воно горить. Який кайф, подивіться, веселі веселони, горить жопа, дж... ох, горить Продолжай. Ну, мне просто ты оскорблять начал. Это, это для меня ачивка что ты веселый блогер в этой смешной шапке, Эээ, буратино. Ты у нас буратино будешь. Ээ, начал переходить на личности. Вы с нами подписали Будапештский меморандум, по которому мы отдали вам ядерное оружие, и вы как вы не крысы, вы на крыс не тянете. Крыса может кинуться на большее животное. Вы серые мыши, которые напали на нас в Крыму. Полки в раз... постоянно долетают. Да, мы уничтожаем, да, чувачок, мы уничтожаем, уничтожаем военные объекты, а вы уничтожаете людей. Назови за последние полгода, Я назови за последние полгода один военный объект, вот твой друг в шапке может сейчас услышит. Назовите один военный объект, который Россия уничтожила за последние полгода. Вы ж по людям стреляете по Киеву, чувачки. Американцам... Давати дітей в обмін. А мені весело, до речі, мені смішно, мені подобається. Мені подобається, що двох клоунів ми заставили грати в нашу гру, общатися про політику. Два веселих клоуна вже горять і розказують о том, як Україна їм бомбять. Цар плачуть уже, що ти плачеш. Ты ж смеяться должен. Чё ты плачешь? Ну не пла... Я не знал, что ты такой чувствительный. Я не знал. Сори, сори. Ой, вот, друзья, и выбачьте. Да я я, я зачепив. Мне здесь в него слезки идут. Слезки. Да не злись, не расстраивайся, чувачочек. Выпей, выпей. Да, да, да. Смотрите, как он загрелся. Продушную политику. А что там продушную политику? Смотри, смотрите, веселые сидели, смотрите какой, не плачь, не плачь, чувачочек, не плачь, выпей, да, выпей, выпей, сглотни.